Здравствуйте, меня зовут Гладышев Илья, я врач-отоларинголог, специализируюсь на хирургическом лечении хронических лор-заболеваний. Сегодня я расскажу вам про храп. Что такое храп? Это звук нарушенного дыхания во сне. Это свидетельствует о том, что в дыхательных путях что-то мешает прохождению току воздуха. Храп опасен и неприятен в первую очередь даже не для окружающих, а для самого обладателя храпа. Опасен он тем, что храпящий человек в ночное время недополучает кислорода. Недостаточность кислорода в ночное время приводит к большому перечню проблем, в той или иной степени затрагивая практически все органы и системы. Чем опасен храп? Храп опасен тем, что он усугубляет большое количество разных болезней – сердечно-сосудистой, нервной и эндокринной систем. Храпящим людям не хватает кислорода, не хватает сна, и поэтому днем у них пониженный фон настроения, они раздражены и малопродуктивны, им трудно сосредоточиться, они плохо учатся, плохо работают, у них портятся взаимоотношения в семье. Известно, что при тяжелой форме храпа и обструктивного апноэ развиваются сердечно-сосудистые нарушения, вплоть до остановки сердца и внезапной смерти во сне. Храпу в большей степени подвержены люди с избыточной массой тела, с затруднением носового дыхания, с искривленной перегородкой носа, хроническим аллергическим или вазомоторным ринитом, с аденоидами. Также храпят люди с вредными привычками, это алкоголь и курение, те, кто спят на спине, принимают некоторые снотворные седативные препараты, а также люди с изменениями анатомии лицевого скелета. Для того, чтобы понять, как правильно и оптимально лечить каждого конкретного пациента, его необходимо обследовать. В первую очередь нужно записаться к отоларингологу, который проведет осмотр верхних дыхательных путей и даст соответствующий опросник с рядом вопросов, на которые нужно ответить вместе с родными, которые слышат этот храп, потому что сам пациент может даже и не знать о наличии своего заболевания. А дальше следуют инструментальные методы обследования. Мы замеряем насыщение крови кислородом в ночное время, а также направляем к смежным специалистам и привлекаем очень широкий круг разбирающихся в этой проблеме людей. Это эндокринологи, это сомнологи, гастроэнтерологи и также нужны уже вторично кардиологи. Если вы или ваши близкие страдаете от храпа, или тем более вы замечаете, что в ночное время дыхание сильно нарушается или восстанавливается, обязательно необходимо обследование. Приходите на прием к отоларингологу в Medion Family Hospital, мы разберемся и поможем.